на конкурс «Слово родном крае» Сергей Целых. Уральская рябинушка, могучий кедр с кудрявой вершиной, красуется у нашего балка, сует ель, треть песен соловьиных, уносит ветерок под облака, а у корней, от ветерка качаясь, легонько опираясь на забор, рябиночка, к стволу его прижавшись, ведет с ним задушевный разговор. Весной и летом, под луной и солнцем, под ветра шум и пение соловья, тихонько шепчет листики иголкам желанные, заветные слова, а в тех словах восторги и печали, а в тех словах признание в любви, о них мне по секрету рассказали своей песней птахи и соловей.